Братцы мои, всем здравствуйте. Сегодня у нас 11 октября. Сегодня с Радой. Рада, покажись, Рада. Покажись. Сегодня с Радой поедем. Не думаю, вот куда ехать, не знаю, сегодня же суббота, сегодня автомобилистам нельзя мешать. Переедут через меня, блядь. Вот надо куда-то в сторону, весь в раздумьях. Сейчас остановился, покажу вам, какие у нас дорожные знаки на федеральной трассе Карпогоры-Архангельск. Смотрите. Вот такие у нас знаки. Вот это вот торчит арматура. Вот. Чтобы не заскочили. Да. Ну, спасибо доброму человеку даже, который навязал это. И то спасибо. Это федеральная трасса. Кто-то бордюрчики меняет, блядь. А тот кто-то говорит, дорожная разметка, плохо видно. А у нас все хорошо видно. Знаки, пакеты, банки, ведра, все то, что используется в хозяйстве. Так что кто едет к нам, будьте бдительны. Ну что, все, приехали мы тут, чтобы не мешаться автомобилистам. Раду напустил, цена ушла. Я одел. Ой, я сегодня как одетый. Ого-го. Снег у нас практически растаял. Практически. Не в лесу-то еще так есть. Зайчика поднимать надо будет. Ой-ой-ой. Ну, зато видно будет его далеко. Так что у нас все идет пока по плану. Никого по дороге не видел. Уже все, вот уже одни следы кругом автомобилей. Конечно, не надо бы сегодня было ехать. А завтра надо опять в Архангельск, так что. А уже скоро Покров, а Покров там уже сыпнет снегу. А снегу сыпнет, там уже все, скоро насыплет снегу и уже конец охоты с гончими. Так что вот так пока все. Все, пускай пока побегает, а потом мы пойдем. Зайца подняла.
Как я пропустил-то его? Как я его пропустил? Или она тут... О! Ну и слепошарый же Сережа. Все видели, какой слепошарый я? Ну и слепошарый. Ну вот такой вот, блядь, вот. Хотел по головке оглушить. Вот, Рада, вот, проскочила. Дура. Вот. Будут кадры. Прошу от экранов убрать всех впечатлительных. Чисто охотникам. Посмотрите, вот у меня тоже впервые такая ужловочка. Она ни с кем ничего не бесконфликтная такая. И тут надо же вот так вот. Так что всех впечатлительных отойдите. Или выключите просто и все. Даже давить не стала. О, какая. Рада. Вся в слюнях. Ты хоть бы даванула его, что ли, а? Девушка. Заяц живой, ей по барабану. Вот и девушка у меня такая вологодская. Вот и девушка вологодская. Заяц живой. Зайчонок-то небольшой. Ох. О, эй. Смотрите. Вон. Ее жажда мучает сразу же. Ты что, зайца-то будешь, блядь, это? Иди хоть его это, немножко-то, во. Молодец. Вы посмотрите, какое презрение у нее к зайцам-то. Обычно-то как деранут, так сразу... Ну так что, Рада, вот. Эй. Ну ладно. Молодец, иди сюда. Молодец. Рада, молодец. Вот. Да он еще...
Вот это съемки, конечно, так это... Все, молодец, молодец. Она такая у меня добрая, Полинка-то. Нельзя! Перестань, все. Вот, вот, молодец. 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 Давай, давай. Напусти его, Раду. В другое место сейчас. Посмотрим, что там. Пускай побегает. Все зарастает уже. Идем дальше. Вот лоси тут кормятся. Кормятся лоси. Все везде. Все везде. Кто-то когда-то давным-давно. Так, надо здесь перекурить. Пускай здесь поищет. Ползу и рассуждаю так. Вроде недавно здесь лес рубил. А сейчас уже, какой березняк. Ух. Вот так вот. Ой. Иду в сторону речки Угдинги. Давно там не был, посмотрю, что там, как там. Мост там был через речку. Посмотрим сейчас. Кстати, тут уже вот в такое время так зайца-то неплохо гонять уже. Как бы нижний ярус уже весь упал. О, лосики тут. Лосики. Ну, здесь вдоль речки-то, конечно, он бродит. Уже прострел есть. Такой нечетный прострел. Уже можно спокойно гонять. Правда, когда снегу много будет, тут не увидишь ничего. Вот сейчас можно. Тут и косачины вон следы есть. Как бы, значит, дичь тут есть. Вот Рада тут рядом бродит. Прострелы какие тут. Можно тут уже. Так. Спуск к речке. Ух, давно я здесь не был, конечно. Сейчас посмотрим, что там у нас в речке.
Вот первые приметы, что где-то рядом речка. Стоят бобровые пеньки. Ох! Вот и речка. Там что, снегу набило? Или пена? Сейчас подойдем, посмотрим. Мост-то там был. Посмотрим. Вот она речка. Вот здесь вот, в этом месте был мост. Оттуда вот возили лес, тоже все рубили. Вот туда Лежневка дальше шла. Да, сейчас. Вот она речка. Речка Узеньга. Воды уже много. Осенняя вода. Ну, красиво. Красиво. Вот собака меня догнала. Здесь, конечно, мне ее не перейти, речку. Сейчас мы перекурим и пойдем обратно. Перекурим, пойдем обратно. Пускай Рада здесь поищет. О, береста. Так, значит, надо делать костер. Все. Сейчас хорошо, хоть проблем нет с водой. Вот так вот. Обед, конечно, у нас стандартный. Разнообразием мы не блещем. Сальцо, кусочек колбаски свиной, луковица, яйца, черный хлеб. Ну и, конечно, котелок. Заварим чефирку. Ну, не чефирку, но чайку крепкого заварюшечки купеческого. Ой. Сейчас мы, костерчик подразгорится. Костерчик сейчас подразгорится. И все будет у нас хорошо. Колбаска малость подзакоптилась, а сальцо подрумянилось хорошо у меня. Так что сейчас мы приступим. И чаек как раз кипит. Заварим. Все будет гуд. Так что давайте. Всем приятного аппетита. Пока я тут обедаю, котелок у меня еще не вскипел. А Рада ищет. Рада в поиске. Даже, может быть, что-нибудь и найдет. Тяжело сейчас поднимать, заяц лежит плотно. Ну, может, поднимет. А мы продолжаем обед. Котелочек вскипел. Сейчас. Котелок. Заварили. Сейчас запалится тут наша. О. Сейчас попьем. Рада придет и все будет нормально. Поедем домой, наверное. Я вот так около костерка. Я вообще котелочек, костерок перекусил. Что еще надо? Собачка зайца погоняла. Зайчика взяли. А у костерка посидеть просто в лесу. Это вообще попить чайку. Благодать Господня. Так что сегодня у нас опять день такой нормальный, снег не шел, чуть-чуть дождичек пошел. И все на этом. Закончился сейчас. Ничего, все. Чай у меня заварился. Сейчас чайку.
Чайку сейчас попьем. Запаренного. Заварился. Не показать вам, какой тут. Но я вам скажу, что очень вкусный. Я уже попробовал. Люблю осень. Осень это... Осень, да. Летом я уже на рыбалке, мы и то уже костер не жгем. Так вот, я сейчас наверстал хоть осенью. С чайком, с крепким чайком, с собачкой. Меня тут спрашивали, ты не боишься, да многие спрашивали, не боишься, собак сожрут? Ну, много у меня собак уже сожрали за мою жизнь. Много. Ну, как один, давно, опять же, один дед мне тогда сказал один, для гончей собаки под волком помереть, так это как для самурая харакири сделать. Это почетная смерть. Вот так вот. И пусть лучше съедят волки, чем машиной собьют. Под поезд попадут. И то, и другое было. А не ходить, это все, это незачем собак держать. Гончую собаку надо в лес водить. Обязательно. На этом, наверное, сейчас я чай пью. На этом всем охотникам ни пуха, ни пера. Сейчас чай допью. Собака пришла у меня, рада. Он упала, там лежит. Набегалась уже. Собственно, я доволен. Я доволен. Все, всем пока.